Один, два, три, чотири. П'ять. Шість. Сім. Якщо хтось з глядачів задає собі питання, що ми робимо, пояснюю, е, нам порадили перші сім секунд ефіру, хоча б... Не матюкатись. Це позитивно вплине на алгоритми Ютубу. Книжка в сумці хуй на думці легендарного хокеїста-рекордсмена Ігоря Дорофеєва задержали за самоудовлетворення возлідецької бібліотеки в Москві. Як ти думаєш, е, чому? Ну, це хоробрий вчинок, дрочити в центрі Москви біля бібліотеки. Тому що... Трус, Трус не в играє! Okay. Okay. Трус не okay. Депер, э, в Хокей! Э, Тепер в тому в матчі э, хокейному між Америкою і э, Росією буде у Росії мінус один хокеїст. Мінус один, один... начитаний і довольний хокеїст. А може він просто сидів тоді там клюшку. <laughs> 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 не, ну. возле детской библиотеки. Ну, я, я тоже любил не стайка, там, и другие книжки, но не настолько, чтобы аж прям самоудовлетворение. А такие у нас будут сегодня новини. пам пам парам пам а, не так. пам пам парам пам Ой, вот, нас ручки вот. ручки завода, Сол наша жизнь, икра. Э, ну, раз, да. Ага. После моих подпиток, то новина начинается. Хорошая новость для тех, кто сидит в сезон Москвы. Э, вероятно, для легендарного хоккеиста, рекордсмена Игоря Дорофеева тоже. Да. Теперь туда можно заказать красную икру. Ее добавили в ассортимент тюремного магазина. Тюремный магазин. Баска. Ашан. Банка 250 граммов стоит от 3 до 5 лет, нет, тысяч рублей. Вы его можете себе заказать, как по тюремному Курьер доставит вам ее в жопу. В России, вот видите, вот икры, икры, в России хватает. Достатня. А, да, достатня. А ягод для производства настоек не хватает. Об этом заявили производители алкоголя. По их словам, страна обеспечивает лишь около 20% необходимого объема. Остальное приходится импортировать. Я ягодку импортировать? Ягоду. Ягоду малину. Ягоду малину. спирт мы больше и бросим беда. Пришла беда, откуда не ждали. С ягодов. Э, скоро Пасха. И поэтому наступные новости. Великий день. Великий день. Big day. В РПЦ. В Чичен-Риску, ЗП, да? Big day. Big day, big band, В РПЦ Призвали не думать! Не думать! Точка. <смех> <смех> не вас... думать и точка! За вас друг, думает патриарх Кирилл. В призвали не думать о куличах до Пасхи. <laughs> Но это так вышло слово куличи? Не, просто, э, как часто вы, Максим, думаете о куличах? Вот, right now, блять. я думаю, и больше никогда. прокидаюсь, понимаешь, и все, куличи. Москвичи, куличи. А, это те, кто были на Куликовском поле, куличи. Куличи. Господи, боже. Там напомнили, что сейчас только середина Великого Поста, а вы без сагоны думаете о куличах. Нужно um, думать не о куличах, а о покоянии. Господь, кеведущий. Подчер, подчеркнули в церкви. И преждевременно готовиться к праздничной трапезе. А, ни, друзья, ни, посмотрите на Максима Николы. Не преждевременно думать <laughs> о праздничной трапезе. <laughs> Я так до ступень. Депутат из Карелии раскритиковал законопроект о дневных часах тишины, в которые запрещается использовать шумные предметы, сверла и перфораторы. Но на повестке дня оказался и другой предмет. Вибратор. Дальше цитата депутата из Карелии. Человек приходит с работы, и не может вибратор использовать. Да коли! О куличах думать нельзя. Об вибраторах тоже. Вибраторы запрещены. Как жить, Максим? Как жить? А нет, а это он и неспроста сказал. Потому что. Были некие предпосылки. Предпосылки и претенденты. Із-за громкого вібратора в Москві визвали поліцію. Визвали дьявола. А поліція фофа сто приходить. них на шевронах. Результат. Замалюйте. Нам, будь ласка, які могли би бути шеврони. поліції хуйов. Починаєте, не вона прикольно. Жительница Химок набрала копов после того, как не смогла включить вибратор. Не, не. Жительница Химок набрала копов, потому что ее достал шум. Из соседской квартиры. Приехавшие менты разобрались. Оказалось, что все дело в вибраторе, который гудел на всю округу. Да, ну, потому что это советский качественный вибратор. Он будет долбить и долбить. Знаешь, что шицай. Не просто, видимо, ее сосед. Я сделал жене подарок. Вибратор на базе лодочного мотора «Вихрь». Я кто выглядаю? Нет, жизнь как Я такая, и в <с> процессе, да? И заглохло. И она такая, Алексей! Он подходит, да, дорогая? Дерни! Заведи меня! Почему я знаю, как называется я лодочный мотор? лодочный мотор? А масло подсасывать и треба а то. Вместо... Тря... А вместо хуя лодочный мотор. мотор. Все, глубже и глубже и глубже. Все, чекай. Стремим мы. А, все, не, хотя все правильно, потому что вебкамщицу из Питера госпитализировали с травмой вагины. Ну, было бы дивно, если бы ее госпитализировали с другой травмой. Ну, все-таки это же э, э, рабочие органы. У, нас засунуло себе вовнутрь iPhone 13 мини, чтобы порадовать зрителей. Где? Внутри, Очень Маленьких зрителей. ее звать Оксана. А передача называлась «Оксанин кинозал». В, го в гостях у Оксаны. 20-летие Окса. Она решила обрадовать клиента и устроила интерактив. Ну, раньше Прям... это назывался долбоим, Да? Телефон в кормилицу. А тот звонит. Сначала было весело, пока не стало больно. Достать iPhone не удалось. Теперь Оксана звонит. Но, потому что айфоны нынче дефицит в России. Достать iPhone не удалось. Компания Вагинофон. Девушка пыталась, боже мой, девушка пыталась вытащить его ногтями со стразами, но только расцарапала все внутри. Пришлось и повредила зрителей? Экран. Пришлось вызывать скорую. А что, она позвонила? Что, она ей с Чи в неї дуже сильно розвинуті вагінальні м'язи, і вона прям набрала. номер. <связать> Сука. Боже. Врачи не повірили в увіденне. Вони були всередині. <связать> Но все же <связать> справились. Поки телефон не сів. Ви просто дуже довго дзвонили. Вы включили видос просто, чтобы после этого скоро. И у любви села батарейка. Yep. Ну и до інших отварил Росстат сообщил о резком увеличении доступа россиян к канализации. Санитарно-гигиенические условия проживания россиян заметно улучшились за два года, следует из обнародованных итогов исследования Росстата.

Году. Я так понимаю, пять процентов срут прямо дома. Нет, я думаю, Максим, что вот эта разница, почти пять процентов, это те, кто взяли участие в специальной военной операции и привезли из Украины фаянсовые изделия. Изделия из Так. И я не про вазы, а хотя, это тоже ваза называется, огурчик. Ночная ваза. Боже мой, я же сказал, сегодня ночью так и сходил. между да? глазами. Покладешь квиты? Так, когда одна русская Оксана засунула себе кое-куда телефон... Не то... кое куда а в кормилицу, в кормилицу как, там даже... как мы узнали. Там даже было без лапок написано. Врач... <laughs> там был, ну был, какие лапки? Кормилица <laughs> и есть. <laughs> в Долгопрудинске врачи извлекли из носа женщины уголь, и теперь они, б***, шахтеры. <laughs> А Сиг... теперь они еще и шахтеры. Хирург-шахтер. Э, с его помощью она хотела вылечиться от насморка мозг <laughs> Так, э, в Долгопрудницкую... А какие э, способы нетрадиционной медицины знаете? Вы Нет, просто напишите. Просто приклала бы листок подорожника. В Долгопрудницкую больницу обратилась 42-летняя женщина с таким вон <laughs> <laughs> Которая... 42-летняя <laughs> переводчица <laughs> фильмов. <laughs> которая целый год страдала от проблем с дыхательным и обильным выделением из носа. Там же коксухим шел. <laughs> Кроме того, в последний месяц добавился новый симптом. Неприятный запах, блять. Ну, то это Россия, блять. Врачи его смотрели женщину и обнаружили у нее в носу кусок угля, блядь. Она разнюхала кальян на блять. Значит, направили в операцию за 40 минут врачи частями из лиси, из носа женщины кусок угля, затерявшийся в грибковых... Застрявший на... в грибковых наростях. наростах. Oh, yo, uh... Врачи подозревают, что уголь был все-таки каменный, а не древесный. С uh Марко -huh. Не, ну, видимо, это важно в процессе лечения, чтобы у уголь uh -huh. был uh -huh. не uh -huh. древесный, не древесный, а каменный. А на это указывает твердость извлеченных частиц. Позже выяснилось, что таким образом женщина хотела вылечиться от мучившего ее насморка. Она хотела, чтобы ее мучил не насмор, а кусок камня в носу. Если бы у нас была другая ручка с переволочкой, она, если бы, требовало два куска угля забрать, она бы не дыхала, и все, не было бы насморка. После операции клиентка еще несколько дней была под наблюдением психиатров, хотелось бы сказать, но просто медиков, а сейчас уже долечивается дома. Чем? Что там, что я, блядь? Торфом, Коксом. Коксом? руку кокс. Но это не все новости медицины на сегодня. Я почну диалог, а ты попередаешь монолог. Женщины заревели. Мама и сестра просят. Гриша, Гриша, что делаешь? Надо войти в тело. Так нельзя делать. Через некоторое время смотрю у Гришки, то щеки покраснели. Я говорю, все, прекращайте, душа в теле. И все, сейчас он нормальный человек. Так Виктор Матошкин, кандидат технических наук и шаман из Иркутска описывает случай возвращения в тело души контуженного военного. Кандидат технических наук и шаман из Иркутска. А. Меня ничего не девует. Мотошкин не единственный шаман, который занимается помощью э, военным СВО. Его коллеги прибайкальские шаманы в ноябре 2024 -го года провели пятичасовой обряд на Донбассе с целью защитить воинов земляков от пуль. Приезжайте еще. То есть, не думаете про нас бронежилеты? Нет, нахуй. Шаманы. Прибайкальские. Да. Костромичей. Кострома today. Нарешті. Костромичей будут нещадно штрафовать за попытки умереть потому что попытки не считаются. Дело надо доводить до конца. Да, попытка не пытка. А вот Улан. И не до конца Путина. Хоккеиста, рекордсмена из Москвы, а До кінця. Нові подарунки з'явились в дитячих і солодощах на Росії. Ну, видимо, імпортозаміщення. Бошло щось не так. Улан-Уденка купила Кіндер-сюрприз і знайшла в ньому два года колонії. Я не буду ж тут ну, углублятися. Я хай, не знаю, що там, просто Так за з зайця прекрасно. Сидіти з зайця. Якось повіяло Америкою, <реш> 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 В Госдумі. предложили варить мыло из бездомных собак. Хорошо, что они не смотрели фильм «Бойцовский клуб». Б**. Депутат Николай Цед. Николай Цед. Цед, до может, ему... А, вот чем он зло затаил. Короче, бы его звали Гена, он был бы Гена Цет. Гена Цет? <свят> Блять. Можно мне чай и цедру лимона? Нет, Николай Цет заявил, что уличные псы – это зубастое оружие, которое может выстрелить в любой момент. Как Нет? говорит, один раз год и собака стреляет. <свят> Решение вернуться к проверенным методам СССР. ГУЛАГ, блять, <свят> расстрел, э, тройка. Пускать бродячих собак на хозяйственное мыло. Ой, какая у вас собачка хозяйственная. <свят> Третье тысячелетие. Надо вернуться к проверенным методам СССР. Так, ну вот собак идем кошкам. С кубанского должника хотят взыскать 300 тысяч рублей в виде котят. Настейка, рубль впал. Ні, це щось це якийсь э, ремейк э, цього 11, э, 101 далматинець, просто кошатники знімають. А як це? Э, взискати 300 тисяч рублей в сильно плодиться. У мене кітка сліта крудила, що коли то казала, поки ж брати будуть. Депутат із Мордовії тим временем посоветовав пенсіонерам продати квартиру. Чтобы сэкономить на жилищно-коммунальных э, э, -ком услугах, если у вас, <свят> ну, уходите, ну в край логично пропозиция тут, да. продать квартиру, чтобы сэкономить на жилищно-коммунальных услугах, поскольку <свят> если у вас и нету дома, <свят> жилищно-коммунальные <свят> услуги вам не страшны. Шны, шны, дэцэ аккорд, Шны, шны. О, я нашел аккорд. А жительница регионов пожаловалась депутату, что ее маме тяжело оплачивать коммуналку. А тот в ответ выдал, продавайте и переезжайте. Или вообще не платите. А у самого депутата пишут СМИ и дом шикарный, и дача, и гараж, и джип, и три участка в придачу. Нет ужены. тар и, и, и к женам. и к женам. А домохозяйки в халатах и с палками толпой избили участкового в Петербурге. Даже настоящие домохозяйки шоу реалити. Да-да-да. Шо? душни да, да, да. домосподарки. А, ну прям сильно ведьчей душни. А Петербург, вот, вот такие вайп в Петербурге, вот такие вот там шоу на Масленицу. Но что-то начинается, потому что в Абакане не люди, ну, тут зараз, как написано, так читаю, в Абакане не люди совершили гнусное преступление, подожгли офис Народного фронта. И у меня тут только одно питание. Почему в месте Абакан до Функционирует офис партии Арсения Яценюка Народный фронт. Ну в этом мешканцы Абакана так ведро на куля в лоб то куля в лоб. Я жду Народный фронт город Абакан. Мы ищем. Так снова Питер. Сегодня Питер лидирует. Всегда. В Питере задержан задержали пенсионера, который перевозил человеческие останки в продуктовую тележку. А ему казалось, что брат, будет? Нет, я так хочу. У меня тележка. 78-летнего мужчину задержали в парадной... Видно, что питерский носит. То, что он куски жмура возит в тележке. В парадной дома на загородной улице. Мне не хватает в этой новости поребрик. Парадная уже есть, нужен поребрик. В его тележке обнаружили фрагменты человеческого тела. Также человеческие останки были обнаружены у него в квартире. Я вышел на вкинси. Врач Ленинград пришла весна. В Ленинград пришла весна. Так, приходом до прогноза погоды международных. Так это дедушка в тележке вез Подсніжники. <хай> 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 <вже видно>, <хай> Подсніжники. Е, Є... Це професійна термінологія. В Єгипті ЗАТОНУЛА туристичка. Зачитай цю новину як прогноз погоди. <кхай> Зараз. Прогноз погоди е, у різних країнах. В, в Єгипті мінус шість москалів. Тому що затонула туристична подлодка. А ось е, в Таїланді мінус 4 москаля. Тому що автобус росіянами перевернувся. А я нагадую, що домовленість про перемир'я була лише на Чорному морі. А Нараз... Не на червоному Так. Mm, да. <реш> <реш> Завжди. Приемно такие такие на войны приемно, але мало. Да, а у нас а, рубрика «Отец года». В Красноярске отец избил стулом двух пятиклассников. Наверное, очень обидно, Максим, когда тебя избивают говном. Стулом точно. За то, что они обижали его сына. Подростки поссорились на крыльце 78-й школы. Для в деталей всех вызвали к психологу. Всех вызвали к психологу. Видимо, к хуевому психологу. Исходя из названия новости, один из них пришел с отцом. Во время разговора мужчина разозлился, взял стул и начал бить обидчиков своего ребенка. одежда интересно, этот мужчина и бил психолог? Весьма вероятно. Так. Вечный огонь сделал свое грязное дело. Утром в Рязані на площади Победы в чаше вечного огня заживо сгорел мужчина, всем встать! Это <рес> ну, просто. Як? Я, ну, як можна... Заживо. Ну, ладно, я розумію, там, ну, кинутый труп. Но, но заживо сгорите, в чаше вечного. Потому что напевно десь на якійсь площі. Ну, то, так, понятно, что купа, купа... купа людей. <рес> <По своєї відео. рес> Я не буду на него кликать. Потому что в Ленобласти участник СВО провел в школе урок мужества. А не женщинства, Это важно. Урок мужества. А через месяц был задержан. Что мужественный. Да. Он мужественно угрожал студентке слить интимные фото и требовал оформить кредит. Вот они. Потому что она не ушла. Урок мужества. Это, было практически занятие. Андрей Иванов потребовал э, 170 тысяч рублей от своей 18-летней сожительницы. Девушка очень испугалась, и она не боится цифры 170 тысяч, и обратилась в полицию. Мужчина, известный в городе человек, участвовал в гуманитарной помощи, сборах поисковых отрядов и патриотических мероприятиях. Но основная деятельность была связана с воспитанием подрастающего поколения. Ну, чем же не воспитание подрастающего поколения? Сожительница 18 лет вероятно воспитывает. Ну и о и о других животных. Петух спас жизнь замерзающему бойцу в Курской области. Деревенский Петух Андрей. Да, знаешь, деревенский Петух все-таки э, Дуже чистый э, И э, гарно Одягнутый Проявил настоящий героизм Об этом Сам, сам Петух сам, сам, спасенный, сам спасенный Рассказал порталу Ньюсру по, по его словам Он всю ночь грелся Обнимая Петуха ну, бо... Я бы, например, не заснул. Нет, не Петух говорит, вставай, иначе я тебя... Кажет, ты не сможешь. А спорим, смогу. Эй, трубадур, конь, собака, держите его. ла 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 Куда ты, тропинка? Ку-ку, куда? Ну, а, ну и... Приморье. А, продолжаем а, тему специальной военной операции. В Приморье задержали прапора, ну, прапорщик, прапорщик. Который ради денег сам убивал своих солдат. Не родственник, он не попереднего героя которого положительно характеризует прокуратура. Очень хорошо было тут расписано. Александр Полищук с помощью своей Наташки и двух подчиненных Шаболд. Может в России появились новые звания? Наташка и Шаболда. Старшая Шаболда. Как по-древенски. Старший старший и фрейдер старший. Что он ясно? Шаболды и Наташки, блин, дайте, но за парадным и поребрик да, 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 на, да. Наташки и шаболды. Э, придумали следующую схему. Они набирали бойцов из неблагополучных семей, что было делом несложным. Э, обманом заставляли делать фиктивный брак с одной из шкур и шаболд и шаболд. Не, ну то, то одной какие иерархия, там, шаболды, шкуры, Наташки а затем их отправляли на убой в штурм, штурмовой отряд. Ряд СМИ заявляют, что прапорщик лично обнулял бойцов, чтобы через черных вдов получать заветные деньги. Давайте подякуем. Я думаю, что прапорщика, Полищук. Прапорщик, Полищук. Прапорщик, прапорщик Полищук слит, значит, какую-то награду украинскую. Почему? потому что украинских детей заставляют играть с плюшевым Гитлером, сообщает издание Царьград. Найн, найн, найн! Тогда вот так вот зачистку треба, треба трошки. Найн, найн, найн! Что ты с Марьяной делаешь? у нас нема плюшевого Гитлера. У нас есть пластиковый Путин. Він би дуже пригодився вебкам чи цей співроб. Як звичайно. Ти хотів би його засунути в карміліцю? Так пісня б виспівали. Ну що ж. Шановні малюки, вже пізно. Лягайте у ваші ліжечка І для вас ця колискова. Заходит до хаты художник вусатий И каже тихенько зитхай Рученьки Куда рученьки? На стил рученьки постав Хоккеист І вилягать і спали. На Добраніч, На Добраніч, На Добраніч, Отака. Я нічого не буду говорити. Отака хуйня малята. Ми починали з книжка «Сумці, хуйня думці, а закінчили малята. І пописуємо зайчик додому. Ми не будемо ніколи каскарями. Тому? Маленькі, але вже все діти. <рес> <рес> з широкими очима. І, і знаннями. <рес> Тому давайте підписуйтесь на канал. Ставте вподобайки, Поширюйте наші відео. А, не бійтесь, це не боляче. Ставайте нашими спонсорами. От тут е, буде посилання на патреон, віде, Або <рес> в описі цього відео буде посилання на Patreon, як вам зручніше. Можете прийти в Patreon, сказати, як тут стати спонсором. знаєте, де географічно знаходиться Патреон, ставайте нашими спонсорами. Будьте здорові, не пчихайте. А найголовніше, хочете спати, лягайте спати. Так, І не лікуйте насмарк вугіллям. Ну і окреме вітання вебкам, вебкамшицям. Оксанин кінозал. Може, переіменуємо про офіційний в Оксанин. Kinozal? To może to do <laughs> <laughs>